Я всех приветствую. Итак, это видео я решил посвятить элитному, я бы даже сказал премиальному геймингу в 4К или даже 8К, которое точно оценят состоятельные школьники и дети депутатов. Хотя, если вы просто обычный человек, и вам тоже, я думаю, будет это интересно, так скажем, прикинуть, помечтать, это в принципе никому не запрещено. И я не знаю, с чего начать это видео, но, наверное, да, цена, точнее, сколько стоит сегодня запустить все на ультра в 4 или даже 8К, и, пожалуй, начнем именно с видеокарты. И стоит такая RTX 4080 Super сегодня 140-150 тысяч. Плюс, если вам нужны настоящие 8К, прям, чтобы, прям, знаете, по-честному, без апскейла, то вам нужен, разумеется, 8К телевизор. А стоят такие телевизоры в среднем сегодня, ну, какие-то там смешные, 180, 200, 240 тысяч, подумаешь. Короче, чтобы собрать компьютер, например, за 300 тысяч плюс телевизор за 200, то выйдет такой сетап, скажем так, примерно 500 000 рублей. Ну, в общем-то, это далеко еще не предел. Одним словом, нормальная такая доступная сборочка за 500К получается в целом, и я думаю, сможет потянуть на 4К на ультра без проблем, именно с лучами и со всеми запредельными настройками. Для 4080 Super это в 2024 вполне подъемная высота, а вот в 8К тут уже есть вопросики, и это куда интереснее. Скажу наперед, человечество еще не очень готово для 8К, или даже не так, оно в целом почти уже тут, эти 8К, но местами очень даже далеко, прям вообще довольно сложная задача. В общем, в этом видео вы поймете, о чем я рассказываю. Но сперва давайте, малеха, отвлечемся на небольшую рекламную паузу. Друзья, я думаю, вы знаете, я часто снимаю видео о пылесосах, и вот недавно у меня появилась дома новая модель Lipsto V2H. Это универсальный робот-пылесос с функцией самообслуживания, и в отличие от предшественника обычной модели V2, новый робот V2H еще более качественно делает уборку. Например, в прошлой модели V2 стоит стандартная система всасывания с силой мощности примерно 2500 па, что тоже довольно неплохо и подойдет для несложной уборки на поверхности. В новой же модели V2H уже значительно более мощный двигатель, обеспечивающий силы всасывания на секундочку до 8000 па. Это в 3 раза мощнее, что позволяет пылесосу справляться с более тяжелым мусором, таким как шерсть домашних животных, песок или даже мелкие камешки от кошачьего наполнителя, как в моем случае. А также при этом этот пылесос хорошо очищает ковры с высоким ворсом. Также из ключевых отличий между обычной моделью V2 и V2H это то, что в новой модели имеется уникальная механическая щетка или просто механическая рука, которая автоматически выдвигается и вращается, чтобы дотянуться до самых труднодоступных участков во время уборки. Это очень важное отличие между моделями, и оно значительно упрощает уборку. Плюс к этому модель V2 имеет стандартный пылесборник без каких-либо дополнительных антибактериальных свойств, а новая модель V2H имеет встроенную систему ионизирования серебра, который убивает почти до 100% бактерий и вирусов, находящихся в пылесборнике. Одним словом, новая модель Lipsto V2H это универсальный робот-пылесос на пределе своих возможностей по доступной цене. Если вас заинтересовало, то я оставлю вам ссылочки в описании под этим видео. Переходите, смотрите. Но мы вернемся к теме нашего видео. Итак, наверное, прямо сейчас стоит уточнить, что, понятное дело, прям 8К телевизора за 200 тысяч у меня дома нет. Я использую обычный К, но при помощи DNR в драйвере NVIDIA можно выставить интерполяцию до 8К или 8192 пикселей, что-то там на 4320. Это даже чуток больше, чем 8К на 2 миллиона пикселей, и суммарно это порядка 35 миллионов пикселей, что на секундочку в 4 раза больше, чем обычный 4К. Именно 8К, еще раз запомните, это 4 раза по 4К, а не 2 раза, как некоторые думают. Это в 4 раза сложнее задача для видеокарты, так что вы можете себе представить, какая невероятная нагрузка будет на видеокарту, если даже обычная, казалось бы, ну, то есть обычная 4К на ультра с лучами все еще не всем доступна, так что уж тут думать про 4-кратное увеличение, это просто нереально тяжело даже для 4080 Super за 150 тысяч. Короче, парни, будем запускать все на ультра, разумеется, с лучами и DLSS в режиме баланс, плюс, конечно же, генерация кадров. Почему баланс, вы спросите, а не качество и непроизводительность? Потому что я 1000 раз сравнивал качество детализации картинки именно в режиме баланс, и для 4К, и тем более для 8К это, я думаю, оптимальный режим DLSS, и четкость в порядке, и не сильно размывается картинка именно в таком высоком разрешении. Однако не везде работает, конечно же, DLSS и генерация кадров только в современных проектах. Например, в контре есть FSR, по-моему, там от AMD, и там я запускаю в режиме качества FSR. Так вот, именно в контре второй части у нас в 4К на ультра порядка 250-300 кадров. В целом, вполне, знаете, ожидаемо
для 4080 Super, контракт даже в 4К это семечки щелкать и несложная задача, поэтому видеокарта трудится не на полную, а на 80-85% в среднем. Так вот, чтобы загрузить ее, эту видеокарту на полную, конечно, стоит увеличить ровно в 4 раза нагрузку на видяху и выставляем в этом случае 8К. И вот тут уже, да, 4080 Super просто в шоке от ситуации и ровно в 4 раза падает фреймрейт с 300 FPS до 60-70, возможно там даже 80. Короче, в среднем у нас 8К на ультра без DLSS, но с FSR качества примерно 70 кадров. Как раз 8К это в 4 раза больше, и значит было 300, стало 70. Но, тем не менее, все равно 70 это не 17, и можно даже 8К без DLSS нормально стрелять в контре. Мне казалось, будет хуже ситуация, и мы увидим там 30-40 FPS, или ну там, возможно, даже чуть-чуть больше. Однако нормально так отработала 4080 Super и выдала стабильные 70. Это вполне приятный результат. Что ж, друзья, теперь давайте чуть повысим требования, точнее запустим еще одну сетевую тему, это Rainbow Six, и тут тоже на ультра все запустим, 4К и 8К, разумеется. И в первом случае у нас, значит, все настройки на запредельных с DLSS балансы в 4К, и получаем, в принципе, 150-160 FPS. Нормально так под монитор, под 144 Гц. Весьма достойный результат, и видеокарта в этот раз загружена на полную на 99%. Температура при этом видеокарты тоже в пределах нормы, я бы даже сказал, вообще смешная. 68, возможно 70. Для 300 ваттной видеокарты 4080 Super это вообще ни о чем. А вот если выставить все те же самые настройки, но теперь уже 8К, вот тут поинтереснее картинка. Итак, если честно, я еще больше удивлен, чем с контрой, потому что DLSS 3.0 творит действительно чудеса, и я думал, будет там 4-кратное падение FPS, как было с контрой, с 300 до 70, но у нас всего лишь 2 раза понизился фреймрейт и стал не 150, а 75, возможно 80-85, что просто феноменально с учетом разрешения 8К. Вот именно тут и выручает DLSS, и при небольшой потере в четкости мы получаем минус 50% производительности, а не минус 150. А поверьте мне, 8К увидеть размытие в режиме баланс, это даже не баланс, не знаю, там, а суперпроизводительность ты можешь выставить, все равно очень сложно увидеть размытие в таком высоком разрешении. Настолько высокая плотность пикселей, например, на 55, не знаю, там 65 дюймов в телевизоре, что делает все равно очень резкую картинку, потому что 8К это в 4 раза по 4К, это 35 миллионов пикселей, и никакой DLSS не испортит при этом резкость. Так что тут все отлично в Rainbow 6, абсолютно без претензий. Окей, друзья, идем далее. Теперь давайте заметно усложним ситуацию и запустим относительно свежую Forza Horizon 5 часть. И тоже на экстремальных настройках в 4К и 8К, понятное дело. И, разумеется, по традиции тоже включил трассировку лучей, плюс DLSS баланс и генерация кадров. Так вот, с такими предельными настройками в 4К у нас 115-120 кадров. Более чем большой запас, это отличный результат, даже мечтать о таком, то есть любому геймеру. Но не стоит прям радоваться раньше времени, потому что после поднятия разрешения до 8К у нас резко падает FPS до 35, максимум 40 кадров. Да, это почти консольный 35-40, ну скажем, с таким же фреймрейтом, например, запускается Forza на Xbox серия S. Правда, там Full HD 35-40, а тут как бы ну 8К, это в 16 раз сложнее, но все равно это уже серьезная заявка, и не получается тут как в Rainbow 6, или там в контре 60-70 кадров и так далее. Так что мы плавно с вами приближаемся, скажем так, к предельным возможностям RTX 4080 Super. Все еще это не критично, далеко не критично, 35-40 это немало, но уже почти мы понимаем, что это предел видеокарты, и вот чтобы полностью поставить точку в этом вопросе предельной мощности, мы сделаем это за счет довольно требовательной версии Ведьмака 3 именно с трассировкой лучей. Да, это довольно сложная тема, и особенно если выставить запредельные плюс настройки, и вот, например, в 4К с лучами плюс DLSS баланс и генерация кадров у нас получается в среднем 80-90 кадров. Но в целом не скажу, что это прям неожиданный результат. Все же в 4К, пусть даже с DLSS, очень, конечно же, не просто выжить такой фрейм с любой сборкой, но я уже понимаю, что нас ждет при включении 8К. Если уже сейчас мы имеем 70-80, то, разумеется, 8К делим все на 4, а то и больше. Короче, вот такой мы имеем с вами результат именно 8К. Если честно, я не очень понимаю, с чем это связано, такой лютый провал. Есть у меня, конечно же, мнение, что возможно
возможно, это тот самый DNR Upscale и плюс еще 8К именно в Ведьмаке. Ну, наверное, так работает в данном случае. Но есть, конечно же, версия, что действительно нехватка видеопамяти, о которой писалось, например, в Forza Horizon 5 части при выставлении 8К. Однако там даже при нехватке работало все нормально, а тут просто сломалась картинка и даже MSI Afterburner почему-то посыпался, а потом так вообще просто вылетает на рабочий стол с ошибкой само приложение. Короче, я все же думаю, что сам движок Ведьмака и DNR каким-то образом конфликтуют, и мы получаем вот такие антирезультаты именно в Ведьмаке. В итоге, что мы имеем? Что можно сказать по завершению этого видео? Что да, действительно 4080 Super 4К справляется ожидаемо прекрасно. Вообще в два счета и местами даже в 8К у нее почти получается вытащить, точнее вытаскивает именно в шутанах под 70-80 кадров, скажем там в сетевых всяких там Contra, Rainbow 6 и так далее. Но вот сложные проекты, конечно, имеют особенности. И да, мне кажется, для 8К нужно все-таки не 16 видеопамяти, а примерно 24, как в той же 4090. 16 это, понимаете, идеально для 4К. Тут вопросов точно нет. А вот для 8К, конечно, нужно хотя бы 24. Так что, друзья, вот такая вот история с этим премиальным геймингом. Возможно, вам было интересно это видео чисто из любопытства, а возможно, было и не очень. Мне же лично было довольно занятно. На этом, я думаю, стоит уже заканчивать это видео. Увидимся с вами уже очень скоро. Не болейте и до новых встреч на канале. Всем удачи. Пока-пока.